14 августа. Мы выдвинулись, написав рапорта в зону АТО. Добровольно. Сегодня, в этот день, когда мы отмечаем день создания нашей Краймороты, мы повесили этот флаг, потому что есть инициатива людей. Они просили нас об этом сделать. Почему этот флаг? Потому что этот флаг объединяет всех участников АТО. Мы воевали на войне по двумя флагами. Это был украинский флаг, государственный и был флаг красно-черный, э, флаг, который э, знаменует вызванный рух в Украине. Поэтому вот здесь, вот, на этом святом месте, где фотографии погибших на Майдане, мы поставили вот этот вот флаг. И как сказал мой побратим Сергей Кваша, это знак того, что у нас в стране не все в порядке. Это значит, что в этом городе не все в порядке. Это напоминание тем, мы пришли с войны, мы разошлись по домам не для того, чтобы просто там сидеть. Мы так. готовы бороться.